Вась, ну еще 12 минут. Подожди. Дедушка сказал, подожди минуту. Ну еще 12 минут есть у дедушки, Вась. Но ты неправильно делаешь. Нельзя так шкодничать. Вась, калитка не вечная, ты же ее разломаешь. Ты ж уже почти до верха достаешь. Ты уже взрослый, может хватит молоко выпрашивать у дедушки. Эх ты змей. Что, кушать пойдем, да? Что ты мне рассказываешь? Что ты мне рассказываешь? Как жрать хочется? Тебя только кормили в 4 часа. Уже у него голос такой мужской.